Здравствуйте, Хоменко Олег Васильевич, один из координаторов медичной автомайдана Бьеданы и один из волонтеров группы Saving Lives in Ukraine. Мы только что передали батальону АЗОВ 50 упаковок кровиостанавливающего средства под названием Гемостоп. Данный препарат увеличивает выживаемость бойца в боевых условиях на 80% предназначен для остановки артериального кровотечения, залечивания ран, печени и других участков тела, где невозможно использовать шкуру. Данный препарат очень эффективен в боевых условиях. И мы этим препаратом фактически пытаемся снабдить всю нашу украинскую армию и добровольческие батальоны. Уже много его было передано войска. На сегодня это было 2700 штук. Фактически мы сейчас собираем средства от народа Украины, неравнодушных людей. Детали можно узнать на страничке Saving Lives in Ukraine, где можно узнать, каким... Нашей армии. Каждую неделю наши ребята ездят в зону АТО и передают данный препарат, медикаменты, продукты питания, воду и другие необходимые вещи. сотрудничаете только с батальоном АЗОВ? Нет, мы сотрудничаем со всеми батальонами. Данный препарат уже передан батальону Донбасс, Азов, Айдар. Практически во все известные воинские части 95-я аэромобильная, 72-я аэромобильная, 25-я аэромобильная, mm -hmm. некоторым подразделениям погранслужбы, ну и другим подразделениям, которые выполняют свои боевые задачи в зоне Спасибо.